Через народні збори, що протягом найближчого часу пройдуть по всій країні, створюється той механізм співробітництва влади і народу, якого так нам бракувало всі ці роки незалежності. Я впевнений, що цей механізм працюватиме на всебічний розвиток дійсно прозорого громадянського демократичного суспільства, щоб у нас було, як у розвинутих країнах Заходу. Не просто громадські організації, а як вони завжди не неурядові організації, які дуже-дуже, ви всі знаєте, впливають не тільки на суспільство, але й на уряди дуже розвинутих західних країн. Зараз ми нікого не закликаємо негайно приєднатися до нас. Ми пропонуємо вислухати кожного з його пропозиціями. Хто бажає виступити, розібратися і приймати самостійне рішення на користь. Здорового глузду. Скажіть, будь ласка, яким чином сьогодні можна зафіксувати волевиявлення громадян, коли лише 8%, всього 8%, які представлені політичними силами, вони сьогодні здійснюють повне керування держави. І в який спосіб? У той спосіб, що громада сьогодні не має ні жодного важливого впливу. Хто мені скаже в цій залі, до кого можна звернутися з простою скаргою? Чи на дії чиновника? Чи на більше того її бездіяльність? І хто може сказати в цій залі, а хто був покараний за останні 17 років? Я вам скажу, таких немає. Винних у нас немає. Якщо ми будемо далі необ'єднаними, якщо ми не будемо і далі працювати разом, я вам скажу, ніхто до нас не дослухається. Влада, представлена капіталом, вона не буде діяти в наших інтересах. Вона буде діяти в першу чергу в своїх інтересах. І для того, щоб ми сьогодні створили це в державі повний народний контроль, якраз і треба розвинути громадянське суспільство. Єдина людина, яка сьогодні відкликнулася, це прем'єр-міністр України. Те, що ми зібралися, ще раз підтверджую, що процес формування громадянського суспільства в Україні триває. Багато нас чи мало наше слово чи ні? Які ми виконуємо функції сьогодні в суспільстві? Ці питання вивчаються, дискутуються, на сьогодні стоять перед нами також. На загал, якщо порівняти себе з іншими країнами, то в Америці, в Америки, на 130 американців припадає одна громадська організація. В Україні на 1700 жителів нашої країни припадає одна громадська організація. Ясно. Що це ще досить далеко від розвинених країн Заходу, але все ж ми, громадський сектор України, сила. Ми намагаємося створити краще громадянське суспільство, кращу атмосферу в нашій країні. Ми готові до співпраці в ім'я Нової України, яка повинна піти нарешті шляхом докорінних системних перетворень. Ми готові до співпраці в ім'я майбутнього. Нас дуже безпокоїть. тревожное состояние производственной и экологической безопасности как региона, так и государства в целом. Сейчас основным показателем состояния охраны труда на шахтах является число несчастных случаев с летальным исходом на 1 миллион тонн улетобычи. В Сравнение не пользуют наши, если брать уледобывающие страны. Австралия. Этот показатель 0. США. 0,2, целых 0,02, Германия на целых сотых. в Украине 3,7 человека гибнет на 1 миллион тонн добычи. С некоторых пор слова ЖКХ не вызывают у рядового гражданина ничего, кроме мыслей о сплошном обмане и полной неразберихе в этой сфере. Оно и понятно. ЖКХ – огромный сектор отечественной экономики, отрасль, от которой зависит качество жизни десятков миллионов людей. Но при всем при этом собственники жилья весьма далеки от тех процессов, которые происходят за стенами учреждений жилищно-коммунального хозяйства. Со всех регионов страны поступают жалобы на услуги ЖКХ. Надеемся, кабинет министров сможет взять тарифный процесс под свой контроль и тем самым прекратят тот беспредел с установлением тарифов, которые сегодня творят областные чиновники. Последний вопиющий пример по нашей области – компания «Вода Донбасса», которая в течение прошлого года повысила тарифы на 300%. Спасибо за данную возможность сказать о существующих проблемах малого и среднего бизнеса и передать наше обращение премьер-министру действующему и кабинету министра. Уважаемая Юлия Владимировна, убедите нас конкретными действиями, вашей поддержки малого и среднего бизнеса. Ведь даже сегодня вы можете очень много. От вас будет зависеть, кто на местах будет носителями и исполнителями ваших стремлений и идей. Это в первую очередь относится к структурам областных государственных администраций. Губернаторы регионов. Вот в будущем ваши чрезвычайные уполномоченные представители на местах. Поэтому здесь не должно быть случайных людей. Как известно, короля делает свет. Тем более королеву. И тогда мы поверим, что, став президентом Украины, вы будете планомерно неуклонно проводить политику, направленную не только на защиту интересов предпринимательства, но и способствовать подъему этой сферы украинской экономики, что приведет, в свою очередь, к росту и могуществу нашей державы, великой Украины. Вот тогда мы с вами до победного конца информация – это общественная организация, которая на протяжении четырех лет занимается вопросами свободы слова и защиты прав журналистов в городе Донецке и в Донецкой области. Использование коммунальных медиа, связанных с местными властями, является давней привычкой этих же местных властей. Коммунальные средства массовой информации использовались по максимуму с точки зрения объемов и возможностей. Представьте себе сельскую местность, где кроме одной коммунальной газеты больше нет ничего. Ее используют, чтобы продвинуть политическую позицию конкретной политической силы. Административный ресурс местной власти также используется прежде всего действующими, действующим составом областной государственной администрации и областным советом. Это выражается в использовании коммунальных средств массовой информации на полную катушку. В случае, если редакция коммунальной газеты отказывается выполнять указания чиновников. Случаются конфликты вплоть до угроз журналистам и главным редакторам. Нам известны такие случаи в нашей области и практически каждый месяц нам поступают сигналы о давлении на журналистов, особенно э, коммунальных СМИ. Поэтому главная задача будущей власти создать удобство для приватизации всех коммунальных СМИ. Другой важной задачей является недопущение политического влияния на средства массовой информации. Сегодня коммунальные газеты Донецкой области фактически являются не общественной, а партийной прессой, прежде всего курируемой партией региона. На страницах коммунальных газет обсуждаются не столько тематика, которая находится в компетенции того, э, того же совета или местного совета, сколько проблем взаимоотношений политических сил, например, синих или оранжевых. Жители области становятся заложниками этих медийных войн на уничтожение. Задача общественности прекратить эту практику, и я, как представитель Донецкого института информации и представитель третьего сектора Донецкой области, обращаюсь к кандидату президента Юрии Владимировне с просьбой защитить журналистов коммунальных СМИ. Громадская рада при обладминистрации, при городских администрациях не работают, и общественные организации не могут решать многие вопросы, которые именно можно сообщать система настолько сильная, что для того, чтобы начать даже шить трусы, мы должны заплатить как минимум 20 тысяч долларов на все разрешения. Понимаете, это надо искоренять. Для этого только объединившись и выдав свои предложения, мы могли бы преодолеть вот в это чиновника. В данном случае я прошу поддержать меня, и я буду агитировать и буду предлагать, чтобы наша организация, вот ту, которую сейчас создает царь, и о которой говорил Александр Иванович, чтобы она была, она работала, и да будет счастье на Украине. Народные сборы Донецкой области закликают всех, не до редного края громадян. Виказати свою громадянську позицію і прийняти активну участь у формуванні громадської ради Донеччини. Давайте думати про тих, хто сьогодні з нами. Щоб ми сьогодні не стали, і наші діти не стали жибраками, щоб ми не стали інвалідами в наших душах. Тому давайте будемо разом. І давайте ми будемо готуватися не просто до серйозної роботи, а будемо готуватися до того, щоб ми свідками, як наша країна, стане розвиненою, демократичною. Коли каждый гражданин будет замужним гражданином.